И в воскресенье заказывают меня на переезд в другую камеру. Вот я только два дня как вышел в камеру. Естественно, ну, вещи я свои собираю. В тот, именно в тот, в тот раз я вынес вещи на коридор, поставил их возле камеры. Меня провели где-то за метров 20 от моих вещей. Закрыли меня в баню. Там тоже клетка. То есть я физически не мог свои вещи наблюдать. И проводят обыск моих личных вещей. То есть, ну, с ничего. Просто так им захотелось. То есть оснований никто мне не объяснил, почему, какие основания. То есть никто даже не собирался этого делать. Да и оснований, собственно, никаких не было. Э, Находят среди моих вещей в процессе обыска э, вот примерно такую бутылку, но только литровую э, бутылку с с прозорой речовиною, с резким запахом спирта. То есть самогонка. Представляете? Я два дня, я вот настаиваю, я два дня как вышел только с карцера. Самогонка, литр. Ну, все, там, конечно же, сбежались все, какой это просто был, это первый случай на Изяскове за, за, все его существо, ну, именно на секторе ДУ, э, обнаружили вот такое вот вещество. Естественно, проводят служебное расследование. Служебным расследованием подтверждаю, что да, действительно, я изготовил это, это, вещество с целью его самостоятельного употребления в дальнейшем. Но вот это дело 2449, Изяславский районный суд, судья Король. Я, я этому судье в процессе и отводы писал, в общем, но он принял удовлетворительное решение делу. И признал, что, что, меня поместили в карцер незаконно.